Поговорим о храпе. Многие мужчины страдают этим недугом. И даже если они в этом и не сознаются, они все-таки периодически похрапывают. Немногие знают, что храп – это самая настоящая болезнь, которую можно и нужно лечить. Многие мужчины страдают храпом. Что можно предложить им? Разработана такая операция, называется она овулополятопластика. Операция в нашей клинике делается при помощи того же аппарата, так называемый радиоволновой аппарат. При помощи радиоволны делается овулополятопластика, то есть иссекается маленький язычок и делаются так называемые насечки на мягком небе. Суть в чем операция этой заключается? То есть после нашей операции образуется сначала грануляционный, а потом и такой очень плотный вал на мягком небе, который не дает мягкому небу во время сна, то есть двигаться и вызывать вот этот вот храп. Но, как мы знаем, причин возникновения храпа очень много. На первом месте это стоит, естественно, затрудненное носовое дыхание, поэтому мы перед этой операцией смотрим нос, и если есть изменения в носовой перегородке, либо полипы в носу, либо вот этот вот вазомоторный ринит, то нужно сочетать именно с вот этими вот, с операциями на носу. На втором месте стоит заболевание сердечно-сосудистой системы. Тут мы тоже обследуем у кардиолога, делаем УЗИ сердца, делаем ЭКГ. И если есть какие-то изменения, то стараемся лечить. И на третьем месте, так если по большому счету разобраться, это, конечно, лишний вес. Многие страдают лишним весом, многие вот это вот жировые отложения на шее, которые ведут тоже, особенно у мужчин, так называемая бычья шея, то есть короткая шея, ведет к тому, что возникает способствует возникновению храпа. Да. И эта операция не панацея, и самое главное, это то, что прекратятся приступы так называемого ночного апноэ. То есть это что такое? Это когда человек какое-то время храпит, потом на несколько секунд, у всех по-разному, остановка дыхания, которая ведет к тому, что плохо питается мозг, человек не высыпается. Вот это самое главное, то, что вот это так называемые ночные апноэ, они пропадают после вот этой вот операции овулополятопластика. Насколько это больно? Сама операция безболезненна, но вот после операционном периоде жалуются на боль в горле. Но все по-разному тоже. Бывают люди, же. Терпимо. И по сравнению, наверное, с тем бонусом, который получит человек, конечно, все это самое. И самое главное, что операция длится буквально несколько минут. И обычно, как я сказал, амбулаторно, то есть человек приходит и уходит через час совершенно спокойно домой. Подумай о себе, и мир вокруг изменится. Пластическая хирургия. Клиника «Максимед». Улица Авторемонтная, 1. Телефон 405 300.